Салют кнабины. Кельви фартас. Требоне светик. Кай кнабиной. Кио ни фарус ходио. Mi proponas припароли при неайпланы. Кай посты канти. Эсперанто язык простой. Часть слов кажутся знакомыми, особенно людям, изучающим иностранные языки. В лексике эсперанто на 20% немецкие корни, на 70% латынь и романские, остальные славянские. Эсперанто estas internacia lingvo. Эсперанто – международный язык. Он не связан с государством или нацией и привязан убрать неравенство при общении. Как бы мы ни учили английский, французский, да, мы его не выучим так, как англичанин и носитель языка. Да, все равно мы будем в каком-то положении неравенства. А эсперанто принадлежит всем. Да? Я встречаюсь с французом, для него эсперанто такой же родной, как и для меня. Простота в правилах без исключений. Все существительные заканчиваются на «о», прилагательные на «а», наречия на «е». Ударение всегда на предпоследний слог. Буквы считаются, как пишутся. Постановка слов внутри предложения свободная. Вся грамматика со словарем разместились на 40 страницах. Это первый учебник эсперанто. Он был издан в этот день 130 лет назад в Варшаве на русском языке. Этого учебника достаточно, чтобы овладеть основами языка. Эсперанто – это еще и культура. Флаг, музыка, литература, театр. Есть множество радиостанций, свое телевидение, газеты, музыкальные лейблы. Поскольку эсперанто в принципе некоммерческий язык, то все, в общем, крутится вокруг идеи. Вот, в качестве примера я принесла диск, официально выпущенный. Это диск шведской группы. Кстати, изготовлен диск из перерабатываемого материала. Язык несет идею бережного отношения к природе. Сколько людей в мире говорят на эсперанто, данные расходятся. От нескольких сотен тысяч до нескольких миллионов. В Новочеркасске создан клуб «Новочек». Причем «эк» – это побуждающий глагол международного языка. «Вперед! Давай!» Мы собираемся, пьем чай, учим новичков, общаемся, делимся новостями, собираемся на другие, в какие-то поездки. Вот это все, готовим лекции на эсперанто, переводим рассказы о нашем городе. Ну, конечно, мы поем много. Sur la krutan bordon nun Катюша, sola iras en la primaver. Евгения Слинкина, Юрий Санкин, Дон 24, Новочеркасск.